Китае используется удивительный метод чистки дымоходов. Эта креативная техника – один из самых быстрых способов очистки, но одновременно и опасный. В огонь камина бросают мешок с горячей водой. Когда горячая вода встречается с огнем, ее внезапное испарение вызывает взрыв. В результате взрыва образуется паровое давление, которое выталкивает сажу, пепел и обломки из дымохода. Однако ключевым моментом является быстрое закрытие крышки до того, как пар очистит дымоход. В противном случае давление может выйти из-под контроля и создать серьезные опасности. После такой очистки соседи пожелали крепкого здоровья и долгих лет жизни.